12 мегаватт мощности, насосы и котлы. К подаче тепла жителям Малгобека главная котельня города уже готова. Еще до наступления осени здесь провели ремонт. Заменили некоторое оборудование, трубы, отремонтировали теплотрассы, а также провели теплоизоляцию наружных труб. Осталось только подать газ. Его ждут со дня на день. Произвели ремонт всех 3 котлов, насосное оборудование. Сейчас ждем газа. Сегодня должны подать газ. Смены расставлены. Женщины вот находятся на смене. Будем пускать котельную, подавать тепло в жилые дома, предприятия. Это не единственная котельня в городе. Есть еще одна резервная, но ее используют только в случаях ЧП. Как правило, с началом отопительного сезона увеличиваются риски возникновения пожаров. По статистике, наиболее частыми причинами возгораний становятся неисправность и нарушение правил использования электрооборудования, неосторожное обращение с огнем и неправильная эксплуатация теплонагревающих средств. Поэтому сотрудники МЧС обходят дома и квартиры горожан и объясняют им правила пожарной безопасности. Память, как пользоваться отопительным газом, отопительными приборами. С память дали бережка, дали бережка, в случае шханивой, отравиться, даже в случае шханивой. Сотрудники МЧС проверяют и состояние газовых труб в подвалах. Несмотря на то, что задолго до наступления осенне-зимнего периода в каждом многоквартирном доме провели опрессовку труб, МЧСники лишний раз хотят убедиться в их исправности. Многие трубы хоть и нуждаются в замене, но этот сезон еще протянут, говорят специалисты. Во время отопительного сезона мы обслуживаем, когда дома, выявляем ветхость инженерных сетей. А летом, до следующего отопительного сезона, мы это все устраняем. В этом году они в 2 домах сделали капремонт, заменили все инженерные сети. В следующий год тоже обещают, но у нас нет таких домов, чтобы не готов был принять тепло. Мы своими силами, силами управляющей компании, дома подготовили, чтобы перезимовать, принять тепло. Если в прошлом году жители нескольких многоквартирных домов испытывали трудности с отоплением, то в этом году этих проблем уже не будет, говорят работники аварийно-диспетчерской службы. Впрочем, с частным сектором ситуация не столь утешительная. Как оказалось, не для всех жителей Малгобека эта зима будет теплой. На улице Цакиева, куда с проверкой пришли сотрудники МЧС, элементарно отсутствуют газовые трубы. Газовый баллончик у нас стоит, мы на нем кушать готовим. Администрации, Даха, сельские. Во все органы обращались, но несовершеннолетний береж. На соседней улице трубы провели еще зимой прошлого года, но газ в них так и не появился. Я сейчас здесь живу уже 5-й год без газа. В прошлом году уже свет только появился. Сегодня только хотели. Вчера они приехали, счетчики поставить. Пока еще не поставили счетчики. Так и живем. Вот именно эта улица Цакиева, сейчас нет подключения, но активно проводятся работы. 36 километров уже проведена газификация. И до конца года должны быть подключены. Если говорить о социальных объектах, как больницы и школы, то и здесь были некоторые проблемы с отоплением, которые уже удалось решить. Вчера у нас было совещание КЧС по администрации Малгобекского района. Там были озвучены несколько школ, именно сельские школы, у которых котельные не работают, находятся в нерабочем состоянии. Но, как нас заверил сотрудник, работник с отдела образования, в ближайшее время уже на устранение данных нарушений выделены финансовые средства, и данные котлы будут отремонтированы. На протяжении всего осенне-зимнего периода специалисты МЧС будут и дальше проводить профилактическую работу с жителями и рейды по исправности труб и котелен. Амина Бокова, Магомед Белакиев, Новости 24.